Хорошо. Так. Ну, значит, мы продолжаем наш курс. И сегодня я хотел... Да, нет, надо мне все-таки отключать эту, она фонит. Да. И сегодня я хотел рассказать про, я считаю, один из самых важных аспектов нейробиологии – это эволюция. Откуда появилась нервная система? Собственно, как она развивалась? Отсюда и все проблемы высшей нервной деятельности. То есть они напрямую связаны, ну, примерно как курица и яйцо, связаны и с структурой, и с формированием нервной системы. Ну и, собственно, откуда берутся вот эти новые функции? Потому что вот скопление клеток, мы в прошлый раз говорили про трихоплекс 500 клеток, часть из них начала специализироваться. Ну вот, собственно, так и появилась, скорее всего, эволюция нервной системы. Вот. Деталей никто не знает. Более того, по современным данным, по-моему, я уже об этом упоминал, примерно минимум 7 раз в геноме разных животных появлялись нервные клетки. То есть появлялись гены, связанные с необходимостью, чтобы клетка была возбудимой, то есть это натриевые каналы, кальциевые, калиевые каналы. Вот, возбудимые, потенциал зависимый, потом метаботропные и так далее. Они сначала появлялись как-то в геноме, вот, потом клетки обретали специализацию. Вот, как они приобрели отростки, это загадка. Вот, собственно, это просто путь эволюции, путь какого-то отбора. И в результате мы получили вот ту нервную систему, которая есть сейчас у млекопитающих. Это не значит, что она как бы наиболее эффективная, она наиболее эффективная для животных белковых и вот такой формы и такого размера. У других животных есть особенности строения. Ну вот, собственно, весь путь эволюции до Homo americanus. Наша страна пока отстает на этом пути от всего мира, но есть шанс, что скоро приблизимся. Откуда все-таки появилось? Вот очень интересно видео, ну ладно, пусть будет без музыки. Хотя тут очень приятная музыка. Ничего страшного, она короткая. Это уникальное совершенно животное. Его даже называют, как бы, что они инопланетное животное в море. Вот, gooseberry по-английски. У нас они называются грибневики. Вот у них есть сложная форма поведения. У них есть зачаточная нервная система. Вот сейчас был escape, они убегали. У них самые длинные цили, то есть выросты нервных клеток. Не нервных, а просто клеток, но которые имеют сократительные элементы. И с их помощью они передвигаются. И, судя по всему, это совершенно грибневики, это особая как бы в эволюции вот такая тупиковая ветвь, они полупрозрачные, желеобразные, но они есть, их много видов, как выясняется. Некоторые виды, вот, в частности, то, что показан, он был открыт в 2014 году. Если я правильно понимаю, тем же Леней Морозом. Вот, нашим соавтором, человеком, который у нас защищался когда-то. Вот. Но принципиально есть как бы три
ну, можно сказать, 4 типа строения нервной системы. Самый первый – это сетчатая или диффузная сеть, когда нейроны, они просто в эпителии, но это уже специализированные клетки. У них есть выросты. Обычно у эпителиальной клетки какой-то вырост является чувствительным, он идет по поверхности эпителия и реагирует на механические, химические стимулы, на температуру, а второй идет и контактирует с какой-то другой клеткой, либо сократительной, либо такой же нервной клеткой. И вот, собственно, они образуют такую как бы классическую сеть, которая, конечно, не может выполнять никаких особо высших функций. Ну и у этих животных кишечно-полостных у них и нет особых высших функций. У них даже не удалось, никому еще не удалось выработать у них какие-то ассоциативные формы поведения. Вот. В основном это просто отдергивание и все. Хотя у части кишечно-полостных есть подвижные формы. Не сидячие, это зрелые уже формы, а есть подвижные. Они как бы передвигаются и на вид вполне так животное. Дальше идет некоторая концентрация и специализация нервных клеток. И появляются нервные узлы или ганглия. Вот нервный узел моллюска, это брюхоногий, один из самых ранних видов брюхоногих моллюсков. У него есть черты сетчатой нервной системы, как видите, вот еще, но уже появились и нервные стволы, куда объединяются отростки клеток, и они идут сквозь все тело. Это уже более крупные животные могут быть. Ну и у насекомых уже, конечно, идет нервная система повторяет свой ганглий, ну, кроме головного, во всех остальных отделах одинаковые ганглии. Причем иногда абсолютно одинаковые, у пиявки, например. Ну, опять же, кроме головного отдела. То есть каждый ганглий является автономным органом. И каждая вот секция животного, она может функционировать автономно. Вот у круглых червей, у плоских червей есть функция регенерации. И, видимо, вот необходимость регенерации, вот оно и породило такую необычную форму, что идет повтор, повтор, повтор. Иногда очень много члеников у такого рода животных. И в каждом членнике одинаковая, по сути дела, нервная система. У них, вот у пиявок, есть нервные клетки, которые идентифицируются, их можно узнать в лицо, по форме, по функции, по медиаторной специфичности, и они есть в каждом ганглии, одинаковые, что иногда методически это очень удобно. Вот. Но есть, конечно, и свои особенности. Например, у пиявки глиальная ткань, она просто полностью закрывает снаружи весь ганглий, как капсула. То есть вот этот ганглий, он находится в капсуле. У других беспозвоночных глиальная ткань, она уже ближе к млекопитающим, то есть это отдельные клетки, которые они тоже могут образовывать сеть, ну, такую плотную, но это не полная такая вот капсула, типа синцития, которые вот у пиявки, например. Но здесь показаны разные формы именно нервных стволов и соединений их, ганглиев. И природа, конечно, придумала много интересного, в частности, вот гигантский аксон у кальмара, который нужен только для одной цели. Когда запускается очень быстрый, эффективный кальмар, мягкое животное, его может съесть каждый. Ему единственный шанс – это быстрое движение совершить и уйти от хищника. И для этого вот гигантские аксоны миллиметр, буквально миллиметр диаметром, вот, которые были классическим объектом нейрофизиологов в 40-е и 50-е годы. У брюхоногих моллюсков появились гигантские нервные клетки до 2 миллиметров в диаметре. Вот. Но в целом
разнообразие форм строения нервной системы, оно, конечно, огромное. Есть все возможности, и видно, что эволюция как бы пробовала и отбирала наиболее эффективные. Каждый вид животных пошел по своему пути. Вот насекомые, очень сложно организованные, иногда социальные, как вы знаете, насекомые, там те же муравьи, пчелы, вот, они могут передавать друг другу информацию с помощью движений, по крайней мере для пчел это считается общепринятым. То есть это вот уже высшая нервная деятельность, с помощью информацию передать с помощью движений. Какое-то информационное сообщение. Особо стоит радиальная нервная система. Это очень интересный такое ответвление в эволюции, потому что оно имеет свои недостатки и свои преимущества. Радиальная нервная система, радиальное строение тела, оно идеально в воде, где, собственно, не нужно вверх-вниз особо отличать, а нужно как бы во все стороны и защищаться, и искать пищу. И оказалось, это довольно эффективно, и есть большая автономия. Большая автономия у каждого отдела, у каждого щупальца. Ну, как вы знаете, звезды, по крайней мере, не достигли высокого уровня развития, по крайней мере, и нервной системы, и поведения. А вот осьминоги достигли. У осьминогов очень сложная уже нервная система, хотя это тоже моллюск. Если его правильно готовить, то он очень вкусный. Именно вот классический вкус хорошего моллюска. Но у него уже слоистая нервная система, объем мозга по соотношению к объему тела, он примерно как у человека, как ни странно. Единственное, что, и это очень серьезное отличие, что центральная нервная система, которая находится в головной части, по объему полностью равна объему мозга, который есть в каждом щупальце. То есть, по сути, у него 9 одинаковых по размеру, ну, по количеству элементов мозгов. И действительно, каждое щупальце может функционировать совершенно независимо. Одно может держать, другое может питаться, третье может заниматься поиском. И это вот опять радиальная нервная система строения. Есть некоторые преимущества. По крайней мере, для межпланетных полетов сейчас идет инженерный поиск, как воплотить в какой-то робот, в какое-то существо, которое было бы очень эффективно в новых необычных условиях, особенно если это водные условия. Геном у осьминога сейчас тоже объект очень пристального исследования генетиков, и оказалось, что он совершенно необычный. Там есть, то есть, ну, как будто это космический пришелец. Вот, у нее есть совершенно необычные. В то же время есть и те же самые основные семейства генов, которые есть и у нас с вами. Ну, вот если задуматься о параллелях развития нервной системы и поведения, то только на самом первом этапе развития нервной системы, когда диффузная нервная система, слабо развитые сенсорные органы, это фактически отдельные там, глазки, хемочувствительные, тактильные рецепторы, они почти не объединены, нет какой-то центральной программы действия. Основное поведение – это пассивное отдергивание, больше ничего. Но уже со следующего уровня, уже большинство беспозвоночных, которые имеют ганглионарную нервную систему, есть специализированные органы чувств, уже появляются глаза, у многих беспозвоночных есть и хемочувствительные специальные области, и на усиках, и в ногах, и где только чего нет. И появилось 4 основных вида поведения.
оборонительно-пищевой, половой, исследовательское. Вот как ни странно, вплоть до человека, как бы ни развивалась дальше нервная система, по сути дела, новых форм поведения не появляется. Любую форму поведения, которую вы мне назовете у человека, оборонительное, пищевое, половое или исследовательское, оно все к нему сводится. Иногда говорят, вот искусство, вот, так сказать, этого нет у животных. Да, нет, это просто очень развитое исследовательское поведение, но все формы искусства, вот, творчества – это исследовательское поведение. Вы ни к какому другому его не сведете. А остальные три, они основные, так сказать. И пока что даже психологам со всей их изощренностью не удалось придумать еще какую-нибудь форму поведения, кроме как на уровне терминологии. Ой, я не то сделал. С точки зрения нейробиолога, конечно, очень интересно, как развивалась нервная система. Но здесь вот показано очень такая необычное это представление эволюционное. Вот очень широко представлен, вот так крупно представлен элегантный червячок Ценорhabditis elegans. Вот моллюски хорошо представлены, ну, потому что эту картинку нарисовал Леня Мороз, который работает на беспозвоночных. Вот. А из всех позвоночных он только свою собачку Хатика вставил. Вот. Как вы знаете, моллюски дали очень много для нейробиологии, и очень большие ожидания лет 15 назад были к элегантному червячку, потому что, знаете, у него 302 нейрона, каждый из которых был изучен, геном каждого изучен, буквально все, что каждый из нейронов делает. Каждый синапс был прослежен электронно-микроскопически. Вот он на флуоресцентной картинке, у него там вот эти нервные стволы, есть головной отдел, и все 302 нейрона, вот они как бы известны. И ожидалось, что вот мы сейчас узнаем, как хотя бы у червячка организовано поведение. Более того, этого червячка удалось даже получить какой-то аналог ассоциативной памяти, что для нейробиологов это очень интересно. Это как было сделано? Вот чашка Петри, на дне которой есть немножко агара, запускает туда вот этих червячков несколько десятков, и в один угол чашки Петри в одну сторону капают этанол. Этанол им не нравится, они в этой половине чашки вообще не ползают. А так они довольно быстро перемещаются, полупрозрачные такие существа, вот где-то миллиметр в длину и 0,2, 0,1 в толщину. Вот. Потом это безусловный стимул, этанол. Условным стимулом служил нейтральный запах, типа герниол или какой-то мономолекулярный запах, я сейчас забыл какой, но это не важно, который в норме не вызывал никаких поведенческих изменений. Они также плавали везде в чашке Петри в присутствии этого вещества. Но если это вещество ассоциировать с определенной концентрацией этанола, то уже через несколько часов, но они живут не очень долго, дни, эти червячки, вот, уже через несколько часов, если капнуть в чистую чашку Петри только этот запах, они резко избегают всей этой половинки. То есть они помнят, что этот запах свидетельствует о том, что возможно токсическое действие этанола. Кстати, токсическое действие этанола, мне вот эта картинка очень нравится, проявлялось, вот у меня, к сожалению, нет фильма, надо будет как-нибудь его добыть, показать. Если увидите нормальное передвижение, вот они так сокращаются, ползают. В присутствии этанола
поведение червячков безошибочно каждый человек, который видел пьяного, скажет, это пьяный червячок. У них какое-то, оно не координированное, оно такое немножко дерганное. Они как будто бы падают, хотя там падать некуда, они и так в воде по агару перемещаются. Это удивительно, но вот зрительно вот эти движения воспринимаются как движение пьяного человека. Вот. Ну или существа, да. Мы не у всех, вот у птиц пьяные, они просто замертво падают и не двигаются. У них нет таких вот передвижений, а у млекопитающих есть. Вот. Так очень большие надежды были понять каким-то либо сетевые особенности. Всего 302 нейрона. Можно просчитать каждый. Тут не нужно нейросети. 302 любой компьютер и так возьмет. Но правда у каждого там около 1000 синаптических связей. Все равно это не очень много. Но вот прошло 15 лет, Нобелевскую премию Сидней Бреннер получил в основном за геномику, морфологию где-то лет 15 назад. И, собственно, все. Я, по крайней мере, не знаю ни одной работы в области высшей нервной деятельности, поведения, анализа механизмов памяти на этом животном. И связано это, на мой взгляд, именно с ограничениями методическими. Потому что нервные клетки, пусть их всего 300, но они жутко маленькие. Электрофизиология от них, кто-то отводился экстраклеточно, но это нестабильные записи, потому что животное очень подвижное. Если же его обездвиживать, понимаете, что такое на обездвиженном животном, поведение тоже мало имеет отношения. Так же, как все работы на позвоночных, на обездвиженных животных сейчас, о них не то чтобы забыли, но вот это отдельная область, вот и да, это вот данные на обездвиженных животных. Они к нормальному поведению практически не имеют отношения, кроме, может быть, морфологических входов и выходов. Функционально все работает совершенно иначе. Вот не оправдал себя этот великолепный, в общем-то, с точки зрения геномики объект. Сейчас, правда, есть некоторое такое оживление, потому что пытаются, у него хорошо известен весь геном, и можно с помощью мутаций разные патологии моделировать и смотреть, что с ними происходит и так далее. Но если мы вернемся не к животному, а к нервной системе, не нужно забывать, что изначально нервная система – это эндокринная система. То есть система, которая коммуницирует между клетками с помощью химических веществ. Изначально это было просто выбрасывание либо в кровеносное русло, либо, если нет крови, то просто в гемоцель. Вот. Потом уже контакты клетки с клеткой стали более плотными, по сути дела, для эффективности, для скорости. И тем не менее, я в прошлый раз рассказывал про большой спор, сеть это или отдельные нейроны, соединенные химическими синапсами, это химические синапсы. Я не помню, успел ли я в прошлый раз рассказать о гипотезе о полигенезе нейропередатчиков. Нет, да? Это, собственно, гипотеза в 60-е годы родилась в лаборатории Каштаянца, Хачатура. Каштаян, заведующий кафедрой в МГУ физиология, который был великолепным ученым, и его ученики задались вопросом, собственно, в том числе одним из самых активных был Дмитрий Антонович Сахаров, которого большинство из вас знает как поэта Дмитрия Сухарева. Но это он же. Ему в этом году 90 лет, или в прошлом было, где-то вот тут вот исполнилось. Но в 60-е годы основной вопрос, который он задал, он работал на беспозвоночных, и вообще откуда появились нейромедиаторы.
То есть является ли это приобретением эволюции у высших животных, или нейромедиаторы все-таки зародились раньше, чем вообще все животные? Если мы, так сказать, пойдем по чисто физической логике, по физике, ну вот есть атомы, кальций, магний, молекулы самые простые, натрий, хлор, калий, хлор, там любые простые неорганические и органические, кстати, молекулы. Они одинаковы во всех организмах. И, судя по всему, они были одинаковы и много-много миллионов лет назад. Потому что тут чистая физика играет роль, взаимоотношения этих атомов. Почему медиаторы должны быть иными? Ну, собственно, с точки зрения физиков, этот вопрос даже не стоит. Если медиатор, ну пусть сложная органическая молекула, но не образоваться, если она может образоваться в природе, что сейчас, что 100 миллионов лет назад, разницы нет с точки зрения физики. И в те годы было очень мало известно про медиаторы у беспозвоночных. Собственно, он этим и занялся. И к всеобщему удивлению открылось, что опиаты, например, которые считалось, что вот только на позвоночных действуют, опиоидный рецептор есть у всех беспозвоночных. Те же эндорфины, которые позже были открыты, есть у всех беспозвоночных. Короче, практически все нейромедиаторы, которые известны у млекопитающих, присутствуют, иногда выполняют совершенно другую функцию, но есть и сами, вот тот же серотонин, есть даже у бактерий, то есть какая там нервная система. Вот, есть серотонин у бактерий, есть рецепторы к серотонину, которые очень похожи на рецепторы, которые у нас с вами. Другое дело, что у нас этих рецепторов примерно, наверное, на 2 порядка больше разновидностей, но это уже как бы принцип соблюден, все это было в эволюции, использовалось, где успешно, где не успешно. И, кстати, оказалось, что серотонин и серотониновые нейроны или клетки серотонин содержащие появляются в эмбрионе до появления нервной системы. И они пускают, так сказать, отростки, и по этим отросткам, как по направляющим, растут уже настоящие нервные клетки. То есть они как бы прокладывают путь в органе или во всем животном, где будет вот трубка нервная и так далее и тому подобное. Вот. Серотонин, вот, оказывается, имеет еще и такую функцию, кроме массы других функций, в том числе и высшей нервной деятельности. Но, собственно, эта гипотеза блестящая подтвердилась на всех возможных примерах, хотя очень много было возражений. Дмитрию Антоновичу. Он один из моих учителей, поэтому я с удовольствием об этом рассказываю. Крайним случаем, вот, собственно, то, о чем мы дальше хотели, говорить, что такое синаптическая передача? Крайним случаем как раз является химическая передача, когда вообще нет контакта, даже нет плотного контакта, есть передача. Везикула выделяется из мембраны просто во внешнюю среду, вот как здесь нарисован нейрон, а соседей нет. Ну куда выделяется? Вот просто во внешнюю среду. И оказалось, что моноамины довольно часто просто из варикозности, а не из синаптических уплотнений выделяются. Зачем же нужны синапсы? И нужны ли вообще синапсы для химически организованной системы? Вот выделилось, у кого есть рецепторы, отреагировали, замечательно. Что еще нужно? Зачем вообще нужны синапсы? Зачем нужны глиальные клетки, которые обкручиваются вокруг аксона, вокруг длинного волокна? Для скорости. Они являются изолятором. Там еще появляется перехват РНЕ, и скорость еще больше увеличивается. По сути дела, и синапсы являются
необходимыми только для одного, для ускорения передачи информации. Для того, что такое синапс? Это фактически окруженная глией плотный контакт. Во-первых, он более плотный. То есть быстрее, чисто диффузно, после выделения из везикул, молекулы доходят до цели, до рецептора. Во-вторых, они не распространяются в бок, потому что глиальные клетки как бы все это замыкают и держат все вместе. Вот Дмитрий Антонович в свое время построил такую шкалу. То есть на одной шкале вообще не нужны синапсы. Вот каждая клетка выдает и окружение, микроокружение, тот коктейль из медиаторов, который есть в данном локусе нервной системы, он и определяет их активность. Эксперименты, которые они поставили, они на беспозвоночных, но это принципиально не имеет значения. Просто удобнее работать с монополярными клетками, чем с мультиполярными, которые у позвоночных. Очень интересные были. То есть вот известно, что группы, вот берете вы ганглий, вот у него там 1000 нейронов, и один нейрон можно оторвать. Но он будет активен, он будет генерировать потенциалы действия без отростка. И он висит прямо у вас на стеклянном микроэлектродике. Так вот, если вы его просто поднесете чисто механически к группе нейронов, которая разряжается совсем с другой частотой, очень скоро этот нейрон, не имея никаких морфологических контактов, очень скоро этот нейрон войдет в этот ритм. Это говорит о том, что вот это химическое взаимодействие, это не электромагнитные поля, это точно было проверено. Вот, просто химическим блокатором. Это просто микроокружение в данной точке, то, что называется volume transduction. И это сейчас тоже хорошо, так сказать, известно, исследуется в каждой области. Ведь мозг, он не в пространстве, не в вакууме нейроны находятся. Все это очень плотно упаковано. Диффузия идет значительно медленнее, чем в обычном растворе. Просто из-за того, что есть мембрана, которая препятствует глиальные клетки. Все это плотно-плотно упаковано. И в каждой области есть свои медиаторы. И концентрация их в коктейле, который окружает тела нейронов, там, где идет генерация потенциалов действия, вот, он разный. Вот от этого коктейля все и зависит. Более того, есть даже уникальные примеры в мировой литературе, когда с помощью изменения баланса медиаторов в этом коктейле можно просто вызвать совершенно разные формы поведения. Ну, такое вот было сделано на ракообразных, на лобстере. Лобстер – это омар, по-моему, да? Омар. Вот. У него один из основных медиаторов не серотонин, а его близкий родственник, как допамин. Молекула очень похожая, чуть отличается. И вот если обычно оборонительная стойка у омара, вот он стоит на своих ногах, а клешня вперед и как бы защищается. Если ему, это можно, учитывая, что там хитин, заранее, так сказать, сделать конюлю и ввести в определенное место нервной системы немножечко актопамина, не очень большую концентрацию, все поведение целиком, то есть это целостное поведение, не просто одно сокращение какой-то мышцы, а он падает на брюхо, поднимает кверху ноги, а клешни у него обвисают как-то. То есть это совершенно другое поведение, при этом он жив. Как только концентрация дофамина, которую ему впрыснули, уменьшается, он опять встает в оборонительное. То есть с помощью изменения баланса медиаторов можно менять целиком всю то, что мы называем высшей нервной деятельностью, то есть поведение. Это именно баланс медиаторов. Потому что если какого-то медиатора нет, это животные обычно долго не выживают, потому что именно соотношение концентраций в нервной системе в нужном месте и в нужное время. И, ну вот, Дмитрий Антонович, чтобы заострить внимание к этой проблеме, говорил, что синапсы
Вообще не нужны. И действительно, нервная система может обойтись без синапсов. Вот. Не могут обойтись нейрокомпьютерщики, у которых все сети построены именно вот на вот этих связях, коэффициентах и прочее. И что прямо показывает, что все эти нейрокомпьютеры вообще не имеют отношения. Может, да, может, только он будет не такой быстрый. Еще раз говорю, синапсы нужны для скорости. Он будет медленный и печальный. Может быть. А может быть и нет. А может быть и не печальный. Не знаю. Если же мы вот подойдем к вопросу о том, что такое нервная система, как уже всех животных с нервной системой. И, собственно, задача наша посмотреть в эволюции, как появляется высшая нервная деятельность, каковы могут быть механизмы. Какое-то время вот было очень популярно вот такого рода картинки, когда описывали и говорили, вот особенностью строения там, вот, мозжечка, и это проявляется в функции, являются вот такие типы ветвления. Когда типов ветвления зашкаливало за несколько сот, эти работы постепенно прекратились. Самая большая проблема, на мой взгляд, оказалась в том, что вот здесь вот зелененьким вот покрашены апикальные дендриты, базальные дендриты, и вот один аксон корковой пирамиды, млекопитающих. И, собственно, все не так плохо. Да, их там 10 миллиардов у крыс всего нейронов. Пирамид меньше, конечно, но тем не менее. Проблема в том, что, вот вы видите, есть такие, я надеюсь, видно, мелкие утолщения. Это, по сути, шипики на дендритах. Что входов у этого нейрона 10 тысяч в среднем. Бывает до нескольких десятков тысяч у одного нейрона. Какой смысл одному нейрону, которому нужно на выходе принять решение, генерировать спайк или не генерировать спайк? Какой смысл иметь 10 тысяч? Достаточно, 5 входов разных, 10. Но почему тысячи? Я считаю, это одной из самых главных проблем и непонятных. Потому что природа как бы не делает ничего зря. Это сделано с какой-то целью. Я могу понять, 50 входов, 100. Почему десятки тысяч? На этот вопрос я пока не вижу ответа. Потому что нейронов-то тоже много. Да, получается, что информационная емкость всей сети, она просто огромная, она зашкаливает, и как бы считается, что у нее нет ограничений. Это, конечно, хорошо, но, тем не менее, не очень понятно. Потому что есть же животные, которые выживают и с несколькими тысячами нейронов, а не только... И синапсов у них значительно меньше. И синапсы по-другому организованы. Синапсы организованы в нейропиле, все в одном месте. Там очень, так сказать, явно проявляется именно вот влияние всего коктейля медиаторов, то есть не синаптическое влияние, это volume transduction и так далее. И прекрасно выживают эти нейроны. Они живут на много-много десятков миллионов лет дольше, чем человек. Должен быть какой-то смысл, и в то же время, собственно, кто распоряжается всеми этими 10 тысячами синапсов, то есть входами? Одно ядро этого нейрона. Если ядро не произведет нужные молекулы, все синапсы отомрут постепенно, пойдет дегенерация, и все. Они есть, нет, уже никого это не волнует. Но проблемы тут есть. Но если мы, так сказать, возьмем классическое все-таки синапсы есть, они есть у всех животных в той или иной степени. Электрические синапсы появляются очень рано в эволюции, и, собственно, первыми они появляются. Это еще хорошо видно,
электрические синапсы, но это я чуть позже расскажу, по-моему, да. Во всех культурах сначала клетки, когда прорастают друг к другу, сначала контакт становится электрическим. Они контактируют друг с другом настолько плотно, что образуют общие поры, и клетки соединены электрически. Потом этот электрический синапс как бы закрывается, эти поры, и становится химическим. Еще одна загадка. В синапсе позвоночных всего около 100 пузырьков. На каждый потенциал действия выделяется десятки пузырьков. Клетка может работать с частотой до 400 импульсов в секунду. Вопрос, откуда берутся пузырьки? Если их всего 100, пусть 200, 300, но это вот сотни пузырьков. И на каждый потенциал несколько, как минимум, а то и десяток, это зависит от размера, и выделяется. Это ведь срезы. Вот тут вот это срез, вот он электронно-микроскопический, тут схема показана. Это тоже большая загадка. Оказывается, есть система регуляции, есть депо этих пузырьков, которые обычно никто не показывает. Но как-то они генерируются, если клетка работает регулярно, то это непрерывный, постоянный процесс. Пузырьки эти, везикулы, я не знаю, это очень сложное на самом деле образование. То есть мне нужно закачать еще нужные молекулы, у меня должны быть нужные белки в этой везикуле. И поэтому вот хорошо известно, что они как бы рециркулируют. Они подбегают к мембране, kiss and run, и убегают дальше, и все. Рециклирование идет. Тем не менее, хотя бы частоту несколько десятков герц это не объяснит. Потому что одновременно, вот смотрите, сколько одновременно выделяется. Вот это из лаборатории Нобелевского лауреата немца какого-то, я забыл, Сакмана, по-моему. Скол, замороженный синапс у крысы. И потом сделан скол вот с той стороны экрана пресинапс. И вот эти вмятинки, как кратеры, это на самом деле открывшиеся пузырьки. Оказывается, они даже вот какими-то еще секциями идут. И это всего один синапс. Там совершенно точно десятки в данный каждый момент открываются, и синапс работает. Но работает он, когда потенциал действия. Вот эта космическая картинка как раз подтверждает, что каждый синапс, которых, замечу еще раз, 10 тысяч у каждого нейрона, нейронов у нас у человека 80 примерно миллиардов, вот, все это работает, все это загадочно так вот существует. И понять, как все это объединено в одну систему, так что формируется понятие, так сказать, когнитивное, вот. Для меня это, в общем, очень сложно понять. Но, тем не менее, это наша цель, и мы пытаемся разобраться, как оно все устроено. Ну вот, кроме пузырьков и препост, и рецепторов, конечно, везде, и вне синаптических, синаптических, безусловно, глия играет загадочную, опять же, роль, потому что раньше я считал, что это только трофическая роль, но теперь показывается, что очень многие длительные процессы, то есть те, которые больше десятка минут, они целиком зависят от глии. Если глия как-то неправильно работает, то синапс не претерпевает длительных изменений. Все возвращается, опять же, гомеостатически, куда-то в какую-то среднюю норму. Более того, хорошо показано, что очень многие нейропатологии, а это длительный процесс нейропатологии, это как бы надолго, вот, связано именно с неправильным функционированием глиального окружения.
И с глией сейчас стараются все больше и больше работать, потому что, ну, самый простой пример, когда попытались на культуре нейронов, замечу, позвоночных и беспозвоночных, воспроизвести какие-то ассоциативные явления, ничего не получилось. Ну, первое было, что сказали ученые, ну, что, это культура, там не так все и все. А кто-то взял, догадался, подпустил туда отдельно сделанную культуру глиальных клеток. И на позвоночных, и на беспозвоночных сразу резко появились все пластические процессы, долговременные пластические процессы, тоже ЛТП там и прочее, прочее. Самые стандартные, которые в обычном мозге, где глии, ну, примерно 8-10 раз больше, чем нейронов глиальных клеток, вот, они идут легко и незатейливо, как бы это стандарт. Вот, но если глии нет или ее нарушить, пластические процессы попросту не идут. И это еще одна загадка, потому что вот чисто молекулярные такие гипотезы, как работает синапс там и прочее, они не учитывают роль глии. А особенно для когнитивных процессов, для тех, которые надолго что-то изменяют. Роль глии, вообще ее, как бы, ее нет в схемах. Хотя все понимают, что нужно. Все понимают, что вот как-то это, без этого не работает. Это уже очевидно, но это, правда, последние лет 10-15 это очевидно. Вот, то есть в учебниках про то, что глия важна для ассоциативных процессов, для памяти долговременной, ничего этого нет. Потому что механизмов нет. Нет ни одной, даже, на мой взгляд, даже нет и гипотезы. Ну вот это вот такая обобщающая картинка. Это эволюция вот от рождения, когда 0 синапсов, делится клетку, мигрирует, формирует синапсы. Вот это самая важная стадия формирования синапсов. И судьбу каждой клетки в мозге определяет неизвестно кто. Но известно по какому механизму. Есть механизм так называемой эпигенетической регуляции судьбы клетки. И как раз в развитии она хорошо изучена. Почему одна клетка становится интернейроном, а другая из одного предшественника становится пирамидой. Одна становится глутаматергической, другая гамма-кергической. От того, какой набор генов у них экспрессируется. Регуляция экспрессии генов – это эпигенетика. Как это происходит? По каким программам? И самое главное, кто этим руководит и управляет, это еще задача для вот молодого поколения узнать. Но суть именно в этом. Почему это еще важно? Я расскажу ту статью, которая меня просто очень-очень сильно впечатлила. Статья вышла 2 месяца назад, в декабре 2020 года. То есть только-только вышла. В этой статье группа товарищей из хорошего, правда, института, из MIT, перерезали глазной нерв у крысы. При этом, как вы знаете, глазной нерв составляет аксоны ганглиозных клеток сетчатки глаза. Пошла дегенерация. Дегенерация означает что? Что аксон ретрактс, и он как бы сжимается, клетка еще жива. Она может потом умереть, но это длительный уже процесс. Но какое-то время, месяцы, клетка жива. Но назад, как вы знаете, нервы у нас не прорастают. У нас с вами, у позвоночных, у млекопитающих. Что сделали группа товарищей? Ну, их, на мой взгляд, там человек 40 в этой статье. Они взяли транскрипционные факторы, которые известны как факторы Яманака. Яманака получил в 2014 году Нобелевскую премию именно за открытие этих факторов, с помощью которых он почти любую клетку мог дедифференцировать, превратить в стволовую, из стволовой вырастить, там, из клетки кожи вырастить нейрон.
И это все неплохо известно. Это была огромная работа проделанная, подхватили во всем мире. Вы помните, вот хайп был в начале вот, 10-х годов. Вот, завершился это Нобелевской премией. Есть 4 фактора, 4 транскрипционных фактора, семейства скорее, вот эти Монако. Один делает одно, делает другое. Но важно, что они контролируют именно судьбу клетки, какие наборы генов будут экспрессироваться. Если их все вместе использовать, то клетка будет просто превращаться в стволовую, ее судьба неизвестна. И самая большая проблема всей этой области, что с вероятностью почти 100% хотя бы одна из 1000 дедифференцированных клеток вот таким путем становится раковой. Идет неуправляемое деление. Где-то сбой, и никто пока не знает, как это применить. Поэтому ни в терапии, ни в медицине, хотя, несмотря на огромный, так сказать, потенциал, это пока не применяется. Но эта группа авторов, проведя, видимо, явно многолетний анализ, потому что там эксперименты месяцы длятся, экспериментов десятки, если не сотни, и сотни животных, нашла комбинацию факторов и Монако, где в основном один, вторые там что-то чуть-чуть, чего-то еще. Детали надо смотреть. Статья в Nature, большая статья с огромным сапплементом. Они вернули вот эти клетки ганглиозные на этап развития чуть раньше. Они прямо пишут, мы их вернули в возрасте с помощью транскрипционных факторов. А потом позволили им развиваться, опять же, месяцы нормально. То есть дифференцировать дальше. И эти клетки вдруг пустили отростки и сформировали новый оптический нерв. То есть у животного, у которого нет оптического нерва, он дегенерировал. Он пророс заново и пророс, как оказалось, в ту область нервной системы, ну вот там сначала коленчатое тело, потом в кору там, и так далее, куда нужно. Они стали видеть, по крайней мере, по уверениям этих авторов. Но морфологические картинки вроде бы все это подтверждают. Ну, прежде всего, у нас много из медицинского сейчас института народа. Для медиков это просто путь компенсации любой патологии. Любая патология – это сбой эпигенетической программы. Ну, любая патология. Ну, возьмите диабет. Вот не так клетки Лангерганса этого живут. Не так. Их надо вернуть, и пусть они живут как нормально. Это вообще старение организма можно вернуть. Да, есть опасность раковых клеток, но путь понятен, как это можно теоретически сделать. Да, есть и технологические, и технические проблемы, но основной путь для любой практически патологии, даже для, вот, ну, меня больше всего волнует обычно память, как она формируется и как хранится. Ну вот если плохо в данном организме память работает, ну давайте вернем его в детское состояние юношеское и с помощью условий заставим развиваться так, чтобы память была идеальна, максимальна. Ну, это уж совсем фантазия, но тем не менее путь понятен. Наверное, через неделю я расскажу, как вообще эпигенетика связана с памятью. Она оказалась очень сильно связана. Вот. И там тоже видны все пути и подходы. Ну вот я этот слайд поставил, чтобы рассказать про эту статью специально, потому что, ну, такие статьи выходят раз в десятилетие, наверное. И в статье очень много авторов, это огромная совершенно работа. Вот. Ее надо бы обсудить на журнальном клубе, чтобы кто-нибудь ее конкретно доложил с деталями, мне кажется. Ну, попробуем это сделать. Ну вот, пойдем, так сказать, чуть-чуть вернемся назад. Вот эволюционирует нервная система, больше становится элементов, появляется глия.
И вот с этого момента, когда вот есть уже и глия, она есть у беспозвоночных в огромном количестве, она чуть-чуть разная, но тем не менее. Дендриты, аксоны, синапсы. С этого момента фактически эволюция – это не появление новых функциональных элементов в нервной системе, а скорее просто усложнение имеющихся. Вот отсюда же и полигенез медиаторов, о котором я говорил, что они уже все есть. И отбираются наиболее эффективные. У всех животных, от червячков, улиток до человека, схема одинаковая. Есть тело клетки, аксон, который проводит на расстоянии, синапсы, есть дендриты и входы. То есть это постсинаптическая часть, входная часть. Разветвленная, неразветвленная – это уже не принципиально. Но схема одна, она принципиальна. Это как элемент системы. Как формируется система? По сути дела, это комбинаторика. Естественно, необходимо торможение. И комбинаторика достигается тем, что тормозные возбуждающие элементы, они объединяются в каких-то количествах, группах, в зависимости от размера, по сути дела, или количества волокон в эффекторном органе. Если там 5 волокон, это 1 нейрон достаточно. Если это 5000, это нужно 1000 нейронов, ну и так далее. Вот. Принципы взаимодействия системы оказались очень сходными. Например, принципы движения, шагания, или ползания, и вообще право-лево, что у миноги, что у собаки, что у человека, более-менее одинаково. По крайней мере, этим занимались группы, которые работали, вот, Орловский, Шик, Аршавский, на кошках, потом на улитках, причем очень примитивных улитках, у которых всего 6000 нейронов в нервной системе, потом на миногах, ну и так далее. И везде вот тут примерно отражен принцип, что есть генераторы какие-то, они взаимно тормозят друг друга. Левый и правый, где-то есть обязательно рецепрокное, где-то есть электрические связи для синхронизации. Особенно у беспозвоночных электрические связи присутствуют гораздо больше. Ну и дальше просто комбинаторика, и вы достигаете то, что вам нужно. Что вот очень нравилось всегда тем, кто подходил с инженерной точки зрения, чтобы сконструировать что-то. Там все вот эти принципы известные, заложенные и так далее. Вот очень интересно понятие гетерохронии. Оказывается, и это хорошо было изучено в нервной системе. Вот, один из классических примеров – это развитие пиявки. Потому что ее можно на любом этапе порезать, посмотреть. Нейронов немного, связей немного. На самых первых часах буквально развития пиявки из такого типа яичка, икринка она считается, да. Мотонейроны, а там уже видно мотонейроны и мышцы, они электрически связаны. Сенсорные нейроны еще не функционируют, то есть они еще не обрели морфологию, не проросли до интернейронов. Но сенсорные могут, вот если вы, есть какая-то перетяжечка, если вы дадите тактильное раздражение на этой стадии 50 часов развития, будет только сокращение в этом месте, никуда дальше не идет. На 60-м часу появляются химические синапсы, уже проросли нейроны друг к другу, образовались синапсы, и уже в этот момент, если вы коснетесь этой вытянутой такой личиночки, она изгибается всем телом, то есть координация идет уже по многим путям, по многим местам. Дальше уже идет даже удлинение, то есть расслабление мышц, сокращение совсем других мышц для того, чтобы
удлинялось. Дальше уже с появлением, с развитием дальше этих связей между нервными клетками может быть и плавание, это изгиб, координированный изгиб всех мышц у пиявки, и ползание. Ползание – это очень сложный у пиявки процесс. Тот, кто видел, повторить это позвоночному невозможно. Потому что это складывание, раскладывание – очень сложный и интересный процесс. Но важно, что именно вот в развитии, а развитие очень быстро идет, десятки часов, можно четко проследить, как появляется нервная основа, появляется эта форма поведения. Ну, собственно, ничего удивительного нет, кроме одного. Существующие до сих пор в литературе, на днях я опять это слышал у кого-то, буквально на днях, то ли какой-то конференции, что филогенез, онтогенез повторяет филогенез. Это полное вранье. Вот чисто полное вранье. В онтогенезе идет постепенное развитие связи, есть гетерохранение медиаторов, постепенное разворачивание экспрессии медиаторов. В филогенезе медиаторы появились очень рано одновременно, почти одновременно все, никакой связи. Все формы поведения одинаковы у всех животных, имеющих нервную систему. Более того, идет параллельное развитие гомологичных систем. Параллельное развитие у всех животных обязательно есть пищевая функция, половая у большинства есть функция, исследовательская есть. У любой улитки есть исследовательское поведение, крайне сложно организовано. У любого животного есть исследовательское поведение. Без него он просто не может... Это не пищевое поведение, это не просто поисковое там какое-то, это именно исследование. В онтогенезе это все совершенно не так. Если взять... То есть это какое-то внешнее наносное, что вот у эмбриона млекопитающих есть какие-то прорези, похожие на жабры. Вот и взяли, придумали в 19 веке, что онтогенез повторяет филогенез. Но по сути, по крайней мере, на уровне нервной системы это не подтверждается. А что происходит? Вот интересно сейчас. Заработает? Нет, не работает. Странно. Обычно везде работает. Сейчас я сделаю, потому что это очень интересный, важный фильм. Вот. Буду запускать с этой самой. Все есть, да? Ну, все есть. Раз. Два. Я думал, сейчас вот должно заработать. Точно. Вот смотрите. Это очень интересные эксперименты. Они сделаны на РСР. Почему? Почему-то только часть работает. Нет, на экране видно. Это у меня не видно. Ну, на экране, значит, люди видят. Да. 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 Но это не GDP. Это каждое белое пятнышко – это нейрон, покрашенный кальциевым красителем. И потенциал действия – это вспышечка. Вот. GDP, он чуть-чуть по-другому и регистрируется. И
Но суть в том, что это срез гиппокампа, но только левая часть – это 3 дня, когда еще нет координации. То есть как-то сеть не устаканивалась. А правая – это после 11-го дня, всего-то 11-12. То есть прошло в онтогенезе этого крысеныша, ну, буквально там несколько дней, 5, 6, 7 дней. И мы видим, что уже есть нейроны, которые другую функцию имеют. То есть я пытаюсь подвести к тому, что в нервной системе есть нейроны с разной функцией. Я не помню, мы должны были уже говорить про командные модуляторы нейронов или вряд ли? Вряд ли. У меня путается, потому что я параллельно еще читаю где-то, да. Ну, вот это один из, вот мой основной прямой учитель, который был руководителем кандидатской, докторской, Евгений Николаевич Соколов, открыватель психофизиологии и так далее и тому подобное. Вот сформулировали мы с ним, докладывал в основном он, такую концептуальную дугу, как бы, в те годы, в 70-е, 80-е, дуга, рефлексия, это было почти обязательно говорить. Но суть в том, что если мы попытаемся сформулировать, как работает нервная система. Вот есть рецепторы и эффекторы. Это понятно. Вот рецепторы и эффекторы. Все остальное внутри обычно, черный ящик. Понятно, есть сенсорные нейроны, есть моторная программа. Это тоже понятно. Мотонейроны легко увидеть, зарегистрировать. Сенсорные нейроны обычно молчат, но отвечают на стимул. Тоже понятно. И морфологически имеет связь с рецептором. Это вот как раз все неубиенно, ясно, понятно. Вся центральная часть, которая занимает больше 60% мозга, она стоит непонятно из кого. Но вот было сформулировано понятие, что есть командный нейрон, который запускает процесс. Есть модуляторные нейроны, которые управляют. Вот очень коротко, что командные нейроны не участвуют в запуске поведения, необходимы для запуска поведения, достаточно для запуска поведения. И полимодальные. Полимодальные, потому что любое поведение можно запустить любым стимулом, после обучения, после ассоциативных вещей. Вот. Вот очень грубо схема такая. Вот зелененький справа это эффектор, слева желтенький рецептор. Это вот, соответственно, сенсорный нейрон, моторный нейрон, а вот середина. Здесь так называемый командный нейрон. Вот он, когда работает, вот как бы он здесь красиво так надувается, он как будто бы главный. А, собственно, вопрос, который мы с Евгением Николаевичем в 70-е годы стали обсуждать, а кто кем командует? Понятно, мотонейрон дает спайк, мышца сокращается, волокно мышечное. Замечательно. Значит, мотонейрон командует мышцей. Командный нейрон дает спайк. И все дальше по цепочке. Отлично. Но есть его более высокого порядка, от кого он получает коды командного нейрона. Получается, что командует-то в итоге кто? Получается, что командует всем в итоге рецептор. Нет, по этой логике линейная цепочка. Вот кто слева, тот и командует, потому что от рецептора идет формат сюда, сюда, сюда. Всем понятно, что это неправда. Это неправильное представление. Поэтому вот здесь командный нейрон так выделен. И величина синаптического входа на нем это соответствует действительности. Если вы померите амплитуду синаптических потенциалов на мотонейроне, она довольно большая. 6, 8 милливольт. Почему? Потому что у мотонейрона больше 90% тока в потенциал зависимый. Как пришел потенциал, столько и сработало. Это как солдат в армии. Ему приказали, он сделал. У командных нейронов синаптических входов размером 0,2 милливольта очень много. Десятки, если не сотни. Он полимодальный. Он получает входы со всех сторон.
А у нейронов все выше и выше, они все как бы больше и больше становятся. То есть они более подчиненные. То есть есть где-то центр, в центре нервной системы, который принимает решения. Их еще и называли иногда decision neurons. Сейчас вот decision, принятие decision, это очень модно вот, во всей нейробиологии. Ищут нейроны, которые принимают решения. Ну вот на этой основе вот можно сформулировать несколько правил. Сейчас я попробую. Да. Правил или принципов работы нервной системы. Очень коротко пробегусь по этим 5 принципам. Вот здесь вот 3 цепочки нарисованы. В середине интернейроны какие-то, вот, справа эффекторы, моторная программа, сенсорная, и рецепторы и сенсорные нейроны. Все понятно. Принцип первый, вот, который, как выясняется, не работает нервная система. Вот я начальник, ты дурак. Если ты слева, ты даешь информацию туда, то ты начальник. Нет, такой принцип не работает. Он очевидно не работает. Хотя, замечу, были специально поставлены для проверки этого принципа эксперимента, при котором стимулировали одну рецепторную клетку в глазу с помощью лазера. Сфокусировали лазер буквально на одну клетку рецептивную. Не помню, то ли палочку, то ли колбочку. И буквально даже не микро там, а еще более коротким цветом ее возбуждали. И оказалось, что человек имеет настолько пластичную нервную систему, что он может, то есть нужно было, не помню, нажать кнопку или что-то. Он может научиться нажимать кнопку, то есть запускать целостное поведение в ответ на такой стимул. То есть действительно рецептор может запустить всю цепочку. Но в норме он этого не делает. Не он принимает решение. Потому что его можно отмодулировать. Вот это у меня просто, я не знаю, не работает. Ну ладно, не важно. Принимает решение. Если мы возьмем и просто померяем реакцию животных на ритмически даваемые стимулы, оказывается, что в норме вот просто поведенческая реакция, она примерно так. На второй, третий стимул больше, чем на первый, потом постепенно убывает поведенческая реакция. У нормального животного. Если мы возьмем незрелое животное, новорожденное, у которого, как известно, еще нет развитой серотонинергической системы, она чуть позже развивается, через 2-3 недели. Ответы поведенческие идут просто вот так. Видите, принципиальная разница в ответах. То есть в онтогенезе что-то происходит, что вот это прям уже реальные записи тоже ответов. Черненьким это поведенческий ответ, а красные точки это ответы нейронов премоторных, командных или decision neurons. И они прямо соответствуют практически поведению. На самом деле их можно разложить на 2 вида ответов. Это все у взрослых уже животных. Оказывается, есть модуляторные нейроны, которые относятся к системе подкрепления и продуцируют моноамины, серотонин, дофамин и прочее. У них ответ всегда выше 100%, чем первый стимул. А сенсорные нейроны сразу начинают привыкать. Если возьмете алгебраическую сумму этих 2 ответов, вы получите ответ командных нейронов и ответов поведения. То есть все это можно выразить в принципе втором, что у каждого босса есть свои проблемы. И это проблема модуляторный нейрон, который на самом деле модулирует эффективность работы всей вот этой цепочки от 0 до единицы. Он может полностью заблокировать или привести эффективность до 100%, до максимально возможного. То есть вот нейромодуляция – это один из самых важных процессов в нервной системе.
Про нейромодуляцию уже лет 40-50 пытаются, так сказать, все возможные варианты, все пытаются их проанализировать. Недавно вот вышел обзор на эту тему еще, сравнительно недавно. Потому что все началось с понятия привыкания. Что привыкание просто, вот вы даете ритмический стимул, и у вас идет постепенное уменьшение ответа. И все говорят, ну, привыкание. На самом деле привыкание это является пластическим процессом. И там есть два варианта. Один из которых, вот я не помню, у меня, по-моему, нету здесь на слайде, но это тоже из какого-то обзора я с удовольствием привожу, потому что здесь как раз Евгений Николаевич Соколов и его теория, нервная модель стимула, по-русски она так называется. Здесь у нас Stimulus Model Comparator, но это не важно. То есть, с одной стороны, есть где-то кто-то, кто как бы вот сидит и смотрит. Пример, который использовал Соколов, который вошел в все учебники 70-х годов. Это был спор Соколова и Гэбриэла Хорна. Соколов делал работу в основном на человеке в те годы, 60-е. Позже они стали делать на животных. Дается звук определенной интенсивности. Так? Дается регулярно. Потом вдруг этот звук уменьшает свою интенсивность сильно. И у человека, если любую реакцию, которую вы регистрируете, любую, вот, она постепенно уменьшается, вы уменьшаете интенсивность, реакция возрастает. Вы увеличиваете интенсивность, реакция возрастает. С точки зрения нейрофизиологии, что Соколов подчеркнул, что если мы уменьшили интенсивность того же самого тестового стимула, то никаких способов увеличения реакции быть не может. Кроме одного, что где-то есть нейрон, следящий за новизной. И он отмечает именно новизну в обе стороны. К сожалению, вот этот подход на беспозвоночных не работает. Мы бы давно проверили, нашли нейроны новизны. Его надо проверять на МРТ или на чем-то и искать области мозга, связанные с новизной. Нет, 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 очень мало. Вот. Ну, есть, но все по-другому. Короче, нейрон новизны до сих пор никто не нашел. А их бы надо найти. У Гроувса и Томпсона, это одновременно они примерно были, ну, Гроувс, Томпсон на несколько лет позже, в 70-м году. Они выдвинули двухпроцессную теорию привыкания. Что привыкание на самом деле идет в разных частях нервной системы. Что сенсорные нейроны, они привыкают изначально, а нейроны модуляторные, они увеличиваются выше 100% и постепенно к 100 же и возвращаются, но не меньше. Алгебраическая сумма дает нам вот кривую привыкания. Но это рассмотрение как раз вот оно очень операционально, потому что отведение просто от серотонинергических нейронов показали, что примерно так и есть. Мы просто это зарегистрировали у беспозвоночных. Вот. И от сенсорных нейронов, от моторных, от командных. То есть вот полное соответствие с этой теорией есть. Но в этой теории уменьшение интенсивности стимула не приводит к увеличению поведенческого ответа. Поэтому вот для высшей нервной деятельности Евгений Николаевич как поставил задачу, так она у нас состоит. Ну вот здесь тоже вот картинка, сенсорный нейрон, модуляторный нейрон, вот об этом я и говорил. А поведенческое, вот оно вот так идет. А модуляторный нейрон, вот он
никогда не опускается ниже 100%. Так как сенсорное обязательно при ритмическом стимуле дает. Третий принцип. Победа демократии на фоне генетической дискриминации. Вот здесь, что я хотел отметить, очень важно, это основной принцип работы нервной системы. И это основной принцип, так сказать, внешняя. Есть полная демократия, потому что модуляторные нейроны выбрасывают свои медиаторы даже вне синапсов. Не то, что там конкретному нейрону. Нет. Варикозности отростков серотонинергических нейронов, они оплетают все, они там в коре у нас, у всех беспозвоночных. И когда идет потенциал действия, они выбрасываются. Вот там, где много варикозности, там больше серотонина. Все. Почему реакция идет совершенно однозначно? Это конкретная целостная реакция. Ну, потому что генетические нейроны все разные. У одного H1 рецептор, у другого H2 или H1, H3 там и так далее. Набор рецепторов, которые вам генетически или эпигенетически предназначен, он определяет вашу судьбу и вашу реакцию. Это очень печально, потому что вот, ваша судьба предопределена. Но это объективный факт. Вот, то есть из кухарки, у которой эпигенетически, вот она кухарка, вы не сделаете руководителя государства. Ну, хоть умрите. Ну, не сделаете. Нет там генома. Или нужно эпигенетически возвращать на детскую стадию в возрасте и растить из нее руководителя государства. Но из зрелой кухарки, без эпигенетики, вы ничего не сделаете. В нервной системе ровно то же самое. Вот ровно все то же самое. Поэтому вот у меня тут вот так и хитро написано, что это победа демократии. Она, конечно, победа, как в нашем обществе. Но государство говорит, у нас есть деньги. Вот они выделены, программа наука. Возьмите их. А возьмут только те, у кого рецепторы есть. Специальные, волосатые такие. Вот, рецепторы. Те возьмут. И деньги будут потрачены. Так, у нас уже мало времени осталось. Четвертый принцип. Терпение и труд все перетрут. Вот этот принцип один из самых, на мой взгляд, сложных, относится к пластичности. Тут вот есть и модуляторные нейроны, и премоторные, вот, которые типа командных, глутаматергический синапс и прочее. Но оказывается, во всех пластических процессах, если в 70-80-е годы считалось, что все изменения идут в пресинапсе и количество выбрасываемого медиатора меняется, то после 2000-х совершенно точно установлена обратная ситуация. Пресинапс за часы возвращается в норму гомеостатическую, а меняется все и начинается все в постсинапсе. И заканчивается все тоже в постсинапсе. Изменением количества рецепторов. Загадка, которая тут есть, и которая вот до конца я не вижу на нее ответа, это вот терпение и труд. Если мы много раз заставим работать один и тот же орган, ну, например, бицепс, мы много раз будем упражнять. Что будет с бицепсом? Каждый день регулярно он будет расти и улучшать. Правильно? Если мы много раз заставим работать один и тот же синапс, там будет полная десенситизация. Синапс выйдет в ноль. Известно молчащие синапсы. Когда приходит, медиатор выбрасывает, синапс не реагирует. При этом любые экстрастимулы вызывают мощное восстановление реакции этой же постсинаптической мембраны. То есть мышечная аналогия в нервной системе не проходит. К чему это относится? Вот много раз мы пытаемся что-то запомнить. Да? Вот много раз повторяем какую-то фразу. Это к лучшему или к худшему?
А вот у кого должен быть принцип. Похоже, что принцип, что это только к худшему. Пока у вас не выбросятся моноамины, вот они, серотонин, вот здесь в данном случае, и они не сработают хотя бы один раз, вы не запомните. Хоть миллион раз повторяйте. А достаточно одного очень сильного выброса или много, 5-10 раз умеренного выброса, вполне, так сказать, то есть эмоционального подпора, и вы запомните. То есть, с одной стороны, терпение и труд, конечно, хорошо, а с другой стороны, не очень. И последний принцип. Любая инициатива наказуема. Вот, среди студентов это очень понятен принцип, вот, но она действительно наказуема, и она связана в нервной системе с тем, что оказывается, зачем у нас есть эндоканнабиноиды, то есть зачем мы генерируем эти вещества, можно сказать, из марихуаны почти. Все достаточно просто. Каннабиноиды генерируются, продуцируются в постсинапсе и выбрасываются только в один момент. Только в один момент, когда этот синапс очень сильно, излишне сильно активируется. Если он сильно активируется, каннабиноиды выбрасываются, садятся на рецепторы на пресинапсы, которые, по сути дела, ограничивают вход кальция в пресинаптическую мембрану. И в ответ на следующий стимул, именно речь о следующем стимуле, у вас реакция будет очень слабенькая, то есть будет сильно меньше. У вас не будет то, что называется запредельным торможением или перевозбуждением. То есть это просто охранительная функция у эндорфина. Это вот экспериментально все это показано, но я не буду вдаваться в детали. Но вот если без тетанизации ничего не происходит, здесь блокатор с тетанизацией, вот эффекты есть очень сильные. Хотя тетанизация была когда-то там давно. Вот, то есть если нет вот этого мощного выделения, то синапсы по одному работают, ну и так далее. И самое последнее. Пока мы говорим об эволюциях и концепциях. С одной стороны, без концептуального понимания, куда мы движемся, что без формулирования какой-то концепции ставить эксперимент бессмысленно. Если мы не знаем, что мы хотим увидеть, мы это не увидим. Хотя бы приблизительно мы должны знать, а что вообще мы меряем, куда мы можем сдвигаться и так далее. То есть без концепции нельзя делать науку. Но нельзя сделать и прорыв научный без слома концепции. Вы обязательно останетесь внутри этой концепции, если будете просто ставить эксперименты внутри концепции. И это 90% всех ученых, если не 98%, остаются внутри. Поэтому тут вот тоже противоречие, тоже вот загадка. Что делать? Не руководство концепцией или руководствоваться? Ломать их или нет? Ну, в 70-е годы за отступление от концепции Ивана Петровича Павлова, которой не существует, на мой взгляд, вот, но нужно было это словесно подтверждать, могли уволить, причем элементарно, легко, с волчьим билетом, и не взять ни в одно учреждение научное больше на работу. Но тем не менее, вот понятие концепция, оно всегда присутствует и для молодежи, мне кажется. Вот какой рецепт? Это у меня слайд из международной школы, поэтому на английском и визин, потому что у нас был переход прямо к банкету. Вот. Первый рецепт. Рассматривайте концепцию как одноразовый, disposable. Вы знаете, disposable syringe, одноразовый шприц. Вот есть и все. Оперируйте только с экспериментальными данными. Если концепция вашего босса, расслабьтесь и позвольте боссу получить удовольствие. Но если концепция
если вы любите концепцию, или это необходимо, вот необходимо, то идите до экстрем, как это сказать, в экстремальность, до упора. Вот как молодежь в наше время говорила. Идите до упора. Все, на сегодня спасибо за внимание. Я готов ответить на вопросы, если будут. Да, коллеги, добрый день. У нас звук у всех выключен. Если кто-то хочет задать вопрос, пожалуйста, поднимите руку или напишите в чате, что вы хотите задать вопрос. Либо все спят, либо скромные. Да, я думаю, скорее второе, чем первое. А вот большое Олеся Доганашева, это Высшая школа экономики. Большое спасибо за лекцию. Не могли бы вы еще раз пояснить 4-й принцип? Четвертый принцип относится к тому, что повторение – мать учения, обычно говорят. То есть нужно много раз что-то повторить, чтобы выучить. Это неправда. Почему? Точнее, это правда, но очень в ограниченном участке. Если мы рассматриваем широко, то повторение может вызвать забывание. На синаптическом уровне, я уже говорил, много раз синапс работает, он в ноль эффективность может увести при определенных условиях. То есть повторение не является основой увеличения эффективности работы сети. Соответственно, не является основой для памяти. Во-вторых, это был знаменитый спор Ивана Петровича Павлова и Ивана тоже Соломоновича Бериташвили о том, что обучение может быть однократным. Сейчас этот спор уже исторический. Понятно, что при сильном подкреплении, при сильном болевом подкреплении память хранится и долго. Fear conditioning – это однократное подкрепление. Павлов в принципе отвергал обучение, которое 8 дней, каждый день несколько раз нужно было давать сочетание. Вот минимум в его лаборатории было 8 дней, и 2-3 раза в день собачке нужно было там что-то. Вот тогда он говорил, это ассоциативная память, условно-рефлекторная, она тогда называлась. Бериташвили был в его же лаборатории, но нет, можно. Но для этого нужно применить очень сильное подкрепление, обычный электроток, электрошок и мощнейший выброс моноаминов. На сегодняшний день уже это промоделировано. Да, если мощнейший выброс моноаминов и в той же синаптической связи по синаптическому нейрону идет длительный, а длительное бывает, когда моноамины именно действуют, вход кальция в постсинаптическую клетку, кальций идет вплоть до ядра, сейчас ядерная функция кальция, он запускает все биохимические системы и запускает как раз формирование долговременной памяти. Это может быть однократно. При многократном повторении мать учения может быть противоположное. Вот мы знаем понятие реконсолидация, и при каких-то случаях она не запускается, и память просто теряется. Если идет отвлечение, особенно на другую систему, эмоциональная реакция на что-то другое и прочее. То есть, с одной стороны, терпение и труд все перетрут, это означает, что для того, чтобы долговременная память сформировалась, должно быть очень много факторов одновременно. И либо они должны несколько всего раз одновременно, то есть они должны иметь протяженность. Протяженность десятки минут. Если протяженность минута, 2, это кратковременная память, она исчезает и не образуется.
Вот примерно о чем. Да, спасибо, говорит Олеся. Но я хотела уточнить. Вы имеете в виду, что это не работает именно в нейронах? То есть терпение и труд к нейронам не относится? Ну, в общем, да, скорее к Скорее, системе. Да. обратным свойством. Ну, в принципе, да, там, в принципе, доказывается даже для человека неинвазивными методами, что чем больше повторений, тем меньше участников, потом тем меньше реакции. Да, Так, неоднозначность есть. еще вопросы будут? Тогда вот если пока нет вопросов, у меня такой... А вот еще будет, наверное, вопрос сформулировать. Олеся, давайте я вам включу звук, вы сами спросите. На нас просто напали недавно хулиганы, теперь мы решили всем выключать звук. Да, спасибо большое еще раз за лекцию и за ответ на вопрос. Вы также сегодня упоминали статью конца 2020 года. Не могли бы вы подсказать фамилию хотя бы одного автора? Как можно найти эту статью? Фамилия первого автора из двух букв Л.Ю. Лу. Поэтому найти трудно. Но она называется, это Nature, декабрь 2020 года. Первое слово reprogramming. Они, по сути дела, репрограммировали нейрон в развитии. Вот если наберете Nature и reprogramming, то обычно эта статья выскакивает. Она правда, огромная. Там. Большое спасибо. Так, ну хорошо, тогда у меня вопрос. Если терпение и труд не помогают при, например, запоминании материала, что вы посоветуете людям, которые экзамен будут сдавать по материалам этого курса? Как им повторять это все так, чтобы у него был мощный выброс мономинов, и они все запомнили? А вот, не знаю, кто иголку себя вкалывает. Надо мощный эмоциональный выброс. То есть надо Кто там, что. кто что любит или наоборот не любит. А это зависит, на кого-то позитивное лучше действует, на дам, а на мужиков действует больше негативное, иголку втыкать или палкой. Там, Ну, током можно бить, током, да, электрошокером. Вот. Как ни странно, но вот есть такая гендерная разница. Дам лучше конфетку. Конфетки, ясно. Хорошо, спасибо. Коллеги, еще вопросы, да? Память, она формируется на основе чего-то. Почему мы учим в школе и в университете складывать, и потом постепенно наши знания как бы друг на друга нацепливаются. Благодаря этому происходит обучение. Кристина, вас обманули. Ничего ни на что не нацепливается. В царской гимназии одним из основных предметов был древнегреческий язык. Илиаду Гомера учили наизусть. И когда вопрос был «зачем?», чтобы мозг развивался. Это 19 век, начало 20 века. Некоторые еще застали, вот учителя, которые с тех пор, мой папа знал Гомера наизусть. И рассказывал всегда стоя. Я говорю, почему стоя? Я говорю, не могу, из уважения. Вот. Понимаете? И никакой связи с другим последующим опытом и памятью это не имело. Вот. И не могло иметь. Никогда. Понимаете, есть потенциал, вот, диапазон возможной памяти. Мы ее развиваем с помощью древнегреческого, просто чтения, да что угодно. Но чтобы мозг работал. Нет, тут как бы два варианта. Мышцы работают, это спорт, да. Мозг там не работает. Второй вариант – мозг работает. Идеально, конечно, сочетать все это, но это очень трудно бывает сочетать. Вот. Мы просто диапазон развиваем. Но каждый раз в памяти образуется принципиально новый. Но диапазон формирования, да, можно развить. Можно его развить диапазон сенсорных ваших восприятий. Вот регулярное занятие музыкой, они как-то расширяют ваше восприятие где-то там на центральных, видимо, уже в центральных областях может
уловить отличия. Вот. Хотя сенсорный аппарат вы не смените, он вам от родителей по генетике как бы достался. Вот. Но какое-то развитие можно. Но ничего не цепляет никого. Не знаю, откуда вы это взяли. Спасибо. Ну, вопросов больше у нас нет, тогда мы заканчиваем. Следующая Хорошо. лекция опять будет Павел Наславович Балабан про эпигенетику. Да, Будем да, рассказывать? да. 23 Постараюсь. марта будет эпигенетика. Хорошо. Спасибо большое всем. Всего доброго. До свидания.